Печь-камин Сибирь-12. Сейчас буду проверять, насколько хватает закладки дров в данной печке. Вот сейчас печь протопилась, разогрелась. И вот у меня лежат примерно две одинаковые кучки дров. Сейчас буду закладывать их в камин и буду пробовать в разных режимах. Первый режим будет с полностью закрытым поддувалом, но с открытым обдувом стекла. Шиберная заслонка будет открыта всегда. Ну и засеку время, насколько будет хватать дров. Для проверки аппетита печи я вот взял две такие примерно равные кучки из 5 полешек, из одной поленницы. Ну вот, посмотрим, насколько их хватит. Прогорели дрова, и сейчас буду делать первую закладку. Заложил дрова, пока закладывал, полная комната дыма. Вот они разгораются. Закрываю поддувало полностью. И вот засекаем время. Время 15:30. Сейчас мы дадим немного им воспламениться. Открыл на мгновение поддувало. Сейчас маленечко загорится. И все. Закрываем. Итак, дрова практически прогорели. Остались вот угольки. Прошло. Ну, ё-моё, что ты не настраиваешься? Прошло 1,5 часа. Это вот в режиме с полностью закрытым поддувалом. Сейчас попробую точно так же заложить следующую партию дров и либо частично закрыть обдув стекла, либо закрыть полностью. Посмотрю, как будет процесс продвигаться. Так, вот я заложил новую партию дров. Поддувало пока открыто. Сейчас оно маленечко разгорится. Так, время 17:05. И сейчас закрою поддувало. И обдув стекла. Наверное, закрою полностью, посмотрю, что будет. Все закрыто. Наблюдаем. Время 19:05 практически. Прошло 2 часа с момента закладки. Смотрим, что происходит в печке. Не видно нифига. Стекло стало черным. Оно закоптилось. Все. Чистым остался только вверху уголочек. И вот здесь вот тоже сверху уголочек остался чистым. Сейчас пробую открыть. Посмотреть, что там происходит в топке. Так, ну видно, что тут еще что-то даже осталось. И не все сгорело. Может быть, еще даже на полчасика хватит углей.
Ну вот, стекло просто черное все в таком режиме становится. Вот как это выглядит. Ну, на ночь однозначно не хватит закладки дров. Ну и, пожалуй, как вердикт всему этому, что не стоит закрывать заслонку обдува стекла. Ну, хватает немного на дольше, но вы лишаетесь главного преимущества камина. Это именно визуализация процесса горения. Вот сейчас буду чистить стекло. Очень сильно закоптилось. Все-таки, когда закрываешь только поддувало, а открыт обдув стекла, и горит не сильно интенсивно, и огонь прекрасно видно, и стекло остается довольно чистым. Ну вот, не стоит закрывать. В общем, вот так вот.